Никогда не взбивайте белки для меренги на высокой скорости. Почему? Давайте разберем. Когда мы взбиваем белки с сахаром на высокой скорости, то в меренге образуются достаточно большие пузыри. Это будет ненадежная, некачественная меренга, и, соответственно, если пузырь лопнет при выпекании, ваша меренга осядет. Лучше всегда взбивать белки с сахаром, начиная с маленькой скорости, доходя до средней. Тогда будут образовываться достаточно маленькие, абсолютно незначительные пузырики вашей меренги, и при выпекании это никак не отразится на вашей меренге. Да, вы потратите немножко больше времени, зато ваш результат будет более надежным. Выбор за вами. Ставь лайк, если было полезно и вам нравится совершенствовать свои десерты вместе со мной. Ну и, конечно же, не забудь подписаться.